Счастье потерянной жизни. Книга 2. Супружеская чета Кабаевых, Гавриил Федорович и Екатерина Тимофеевна, родились и выросли в большом торговом селе Кабаево, что в Алатырском уезде Симбирской губернии. Они принадлежали к строгим молоканским семьям, большинство которых кустарничали, мастерили венские стулья. Отец Екатерины Тимофеевны имел приличный доход от производства специальных лент для шерсточесальных машин и пользовался услугами наемных работников. Так что в детстве Гаврилу Федоровичу, сироте из бедной семьи вдовы Аксиньи, поднимавшей на ноги 3 ребятишек, пришлось побегать в мальчиках у будущего тестя. Здесь и завязалась их дружба с Катей, переросшая со временем в настоящую любовь. Избы наших героев стояли по соседству, огороды почти смыкались, так что все домашние хлопоты были на виду. Вместе присматривали за живностью, вместе убегали на плотину, и здесь, прохлаждаясь в облаке водяной пыли, подолгу наблюдали за ленивым коловращением мельничного колеса, купающим свои лопатки в грохочущей речной пучине. Вместе лакомились кисловатым луговым щавелем, вместе проворно задавали стрекача при виде грозных гусаков. Вместе ходили в школу и на молоканские собрания, где старательно вытягивали тоненькими голосами длиннющие утомительные псалмы. Не успели оглянуться, как их уже нарекли женихом и невестой. В 1900 году венчались по молоканскому обычаю. Катеньке шел в ту пору 19-й, Гаврюша был годком моложе. В те времена в молоканских семьях царил особый дух богобоязненности, традиции соблюдались неукоснительно, и слово Божие чтилось свято. Так что молодая чета начинала свой жизненный путь с хорошей закваски. Изучая опыт жизни и деятельности симбирских молокан, Федор Васильевич Ливанов еще в прошлом веке так отзывался о них. Открывшиеся 132 человека молокан из села Кабаево на допросах показали, что иконы они не признают, церковные обряды не исполняют, святые дары почитают за неважные, считают, что крещение должно совершаться не водою и не через священника, а Духом Святым. Исповедь же о грехах производят на всяком месте Духом Богу невидимому. Посты не содержат, монашество не признают, воскресные и праздничные дни чтут. Главными ересеначальниками и совратителями других по Алатырскому уезду и селу Кабаеву были отставной унтер-офицер Михаил Иванов, а также и крестьяне Андрей Феоктистов и Иван Иванович Москалькин. Содействовавшие к склонению семейных своих и некоторых посторонних к принятию молоканской секты были крестьяне Денисов, Шаргаевы, Ватекин, Лейкин, Муштакин, Чеботаев, Потекаров, Щипцов. В существе своем молоканское учение есть не что иное, как реформация в Восточной церкви. Всех же тех молокан, коих палата назначила к переселению, удалили в Таврическую губернию для водворения с их единомышленниками на молочных водах. По мнению многих, отсюда пошло и название этим христианам молокане. Молоканская праведность для супругов Кабаевых стала краеугольным камнем их жизни. Ею они успокаивались при видимых разладах окружающего бытия. К ней же были направлены все их духовные и материальные усилия. Все происходящее вокруг супруги воспринимали с совершенным спокойствием, твердо полагая, что они не должники у Бога. Гонения же со стороны православной церкви воспринимали как должное, кротко и безгневно.
Меж тем некоторые иереи православия весьма ревностно выполняли постановления синода и правительства. Одному лишь Господу ведома та оценка борцов за веру из числа молокан, которые прошли ссылки и тюрьмы, пали под розгами и навечно осели в безлюдных местах. Молокане страдали в одиночку и целыми семьями, мужественно сносили истязания. Однако ж не уставали разоблачать заблудших пастырей православия и обличать их в неверном истолковании священного писания. Именно молокане стали предтечью возрождения духа истинного богослужения в России, которое впоследствии стало фундаментом апостольской живой церкви Иисуса Христа в виде баптистского движения. Именно молокане стали гласом вопиющего в пустыне среди мрака религиозного неведения. И приходится только сожалеть, что многие судят о них по тем разрозненным сведениям, которые дошли до наших дней. Не будем забывать и то, что первые самоотверженные труженики и борцы за истину Божью, отдавшие жизнь за учение Христа, истинные пионеры баптистского движения Воронин, Павлов, Тимошенко, Чикмарев и другие служители братства баптистов Поволжья и Кавказа, тоже вышли из молокан. В том давлении, которое испытывали баптисты от мира до революции, именно молокане послужили своего рода буфером, смягчавшим удары ортодоксального вероисповедания. Все это пришлось испытать и чете Кабаевых. Отыграв свадьбу, Гавриил Федорович не оставил мастерской своего тестя. Здесь-то в лето 1909 года и услышал он о приезде проповедника, имя которого никому не было известно. Поговаривали, правда, что он крепкий молоканин, но кто именно, откуда, по чьей рекомендации, оставалось до поры в тайне. Вечером потянулись на собрание. Подобные сходки привлекали обычно молокан и православных. Пришли священник с диаконом, потеснились, места хватило всем. Проповедник раскрыл Евангелие. Прочитаем послание к Ефесянам, 2 главу, 8 и 9 стихи. Громко и с какой-то поддерживающей его внутренней силой обратился он к собравшимся. Здесь написано: «Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас, Божий дар, не от дела, чтобы никто не хвалился». Проповедник закрыл Евангелие, оглядел собравшихся умными, улыбчивыми глазами и... Гавриил Федорович смотрел и слушал с изумлением. Во-первых, его поразил сам вид проповедника. Такого светлого, вдохновенного лица ему еще не приходилось встречать в собраниях. Во-вторых, удивила внутренняя сила слова. Истина через слово крепко вколачивалась в сердце, а сами слова, будто гвозди, вбивались в душу. Речь шла о спасении через благодать, а не по делам верующих. От этих слов привычные истины в душе Гавриила Федоровича стали горбиться, дыбиться, напоминая треснувшую доску на полу. Тайком он огляделся, заметил, что и у остальных прихожан росла непонятная тревога в глазах. Что это? Казалось, каждый задавал себе такой вопрос. Слова вроде бы известные, а мысли новые. От этих размышлений мало-помалу головы слушателей стали опускаться ниже, лбы подперли крепкие натруженные руки. Глубокая тишина вошла в собрание от слов проповедника. Один лишь священник, озираясь по сторонам и неодобрительно покачивая головою, выделялся среди притихших молокан. После собрания, с трудом сдерживая себя, священник пригласил проповедника к открытому диспуту. «Кто вы такой и какой придерживаетесь религии?» В лоб задал свой первый вопрос православный пастырь. Проповедник слегка замялся, и тому были причины. Сам он тоже был из молокан, как выяснилось позднее. Затем стал служителем в братстве баптистов и направлен был из Москвы для миссии в места, заселенные преимущественно молоканами. Из известных соображений он не спешил хвалиться о том на всех перекрестках и скромно считал себя молоканином. Но это стало известным много позднее. Сейчас же он ответил: «Я Кирилл Сергеевич Новиков, христианин». «Христианин?» – переспросил священник и переглянулся с диаконом. «Но христиане бывают разные. Вот, к примеру...» Тут он ткнул пальцем в сторону Гавриила Федоровича. «Гаврюша тоже считается христианином, но мы знаем, что он из молокан. Опять же я,
тоже христианин, но из православных. А вы-то из каких христиан? Я христианин, кротко повторил проповедник. Священник торжественно оглядел собравшихся. У Гаврила Федоровича даже сердце сжалось. Неужто спасовал незнакомец? Заранее торжествуя победу, и уже открыл рот, чтобы уничтожающей фразой завершить поединок, как вдруг проповедник повернулся к притихшим молоканам. Вы свидетели тому, что я ответил на вопрос моего оппонента. Теперь вы разрешите задать и ему вопрос. Просим, просим, будто вдох единой души всколыхнул собрание. Скажите, а вы действительно считаете себя священником? Спросил проповедник. Тот с возмущением показал на свое облачение. Разумеется. Вам что, этого недостаточно? Тогда прошу ответить на второй вопрос. Из Библии нам известно, что существует два вида священства. Одно по чину Аарона, другое по чину Мелхиседека. По какому же чину вы являетесь священником? Собравшиеся затаили дыхание. Вопрос и в самом деле был неожиданным, ибо все предполагали, что проповедник начнет с доказательства преимущества своих убеждений, своей веры. Вопрос застал врасплох и священника, но замешательство длилось недолго. Вскоре тот бойко ответил: "Конечно, по чину Аарона". Откроем послание к евреям, главу 7. Итак, если бы совершенство достигалось посредством левитского священства, ибо с ним сопряжен закон народа, то какая бы еще нужда была восставать иному священнику по чину Мелхиседека, а не по чину Аарона именоваться? Исходя из этого, уважаемый, я могу сказать, что священство по чину Ааронова отменено Христом. Поэтому я еще раз спрашиваю: по какому же чину вы? По чину Мелхиседека, мгновенно перестроился священник. Тогда прочитаем еще. И куда предтечью за вас вошел Иисус, сделавшись первосвященником навек по чину Мелхиседека. И еще прочитаем. А сей, как пребывающий вечно, имеет и священство неприходящее. Согласно написанному, выходит, что священник по чину Мелхиседека у нас только один — Христос. Кто же вы тогда? И снова всколыхнулось собрание, на этот раз гулом одобрительных голосов. Будто ужаленный, священник крутнулся на месте, гневное око его узрело молоканского настоятеля, в чью сторону и направился указывающий перст. Не радуйтесь, завтра тут перст перебросился в сторону победившего проповедника, и до нас доберется, ведь он приехал крестить ваших детей. Точно ветром выдуло его из хаты. На следующем собрании уже яблоку негде было упасть. Кирилл Сергеевич в основу своей проповеди положил слова из Иоанна: "Кто не родился свыше от воды и духа, не может войти в Царствие Божие". Бесчетно раз читали это место Кабаевы. Почему же только сегодня, услышав эти слова из других уст, пришли они в смятение? Почему эти слова напоминают уже не гвозди, вколачиваемые в душу, а подобны молоту, бьющему по наковальне и сотрясающему все естество? Какие силы заставили собравшихся окружить проповедника после богослужения и засыпать его вопросами? Эти и другие вопросы не давали покоя Гаврилу Федоровичу. Еле дождался, пока все разошлись. Ужинали молча. Хозяин поглядывал на Кирилла Сергеевича с сомнением, ответит ли, как того душа просит. После молитвы отважился: "Что это вы со мной сделали? Как мне теперь понимать заповеди Господни? По-вашему, так выходит, что их вроде бы и нет. А что говорит сам Иисус Христос? Написано ведь: если заповеди мои соблюдете, пребудете в любви моей, как и я соблюл заповеди Отца моего и пребываю в любви его. И это вы, наверное, знаете: будьте святы, как я свят". Рассуждая так, хозяин и не заметил, как Екатерина Тимофеевна принялась убирать со стола, сновала из горницы к печке и вроде бы как не прислушивалась. Но стоило ему умолкнуть и в ожидании возвратиться на Кирилла Сергеевича, как она тут же запричитала: "Ай-ай-ай, что же вы меня-то не подождете? Не начинайте без меня. Небось тоже человек живой и верующий, душа болит незнамо как".
Наспех протерев посуду, она перекинула полотенце через плечо и проворно уселась с мужчинами за чистый стол. Ну так чего же про святость-то? Кирилл Сергеевич протянул руку к Абаевской Библии. Читая стих за стихом, он толковал им о праведности Христа, о святости, которая приходит лишь через веру в Христа, говорил о благодати и делах закона. Кругом пошла голова у Кабаевых. Возразить нечем, но и согласиться с его доводами значило отречься от личной праведности, что уж никак было невозможно им. Мыслимо ли лишиться собственной праведности, добровольно отказаться от того, что копилось в душе, пестовалось с детства и было им дороже всего на свете? Так и хотелось крикнуть: "Да как же это возможно?" И как тогда принять ту истину, которую преподносил им гость? Ведь и она извлечена из Библии, и она живет рядом с праведностью. Допустим, что раньше они не говорили, потому как не знали. Так как же им быть теперь, когда узнали? Для Кабаевых эти муки были равносильны смерти. Не отвергать же церковные постановления. Нет, Кабаев тут что-то определенно не понимал. Он даже головой крутил упрямо, как вол, вступающий в новую борозду. Слова проповедника уже никак не сравнивались им ни с гвоздями, ни с молотом. Скорее гость ворочал ими, как багром, сбрасывая со старого дома венец за венцом, и бревна летели, глухо стукаясь торцами о самое дно души. Нет, не хотело понятие личной праведности, вскормленное с молоком матери, уступать Христу. Смерть или жизнь? Так повернул Кирилл Сергеевич итог своей проповеди. Выбор один: либо смерть для закона и личной праведности, либо жизнь по вере в Иисусе Христе. Кабаевы поняли, что никто за них не сделает этот выбор. Всю жизнь шла путем святой молоканки, билась в голове у Екатерины Тимофеевны. А теперь что же? Выходит, никому это не нужно? Машинально спросила: "Да?" Кирилл Сергеевич с улыбкой посмотрел на нее, не понял вопроса. То, что спасение через веру во Христа, мне понятно, иначе он не был бы спасителем. Это еще мой ум понимает, а вот душа не пробудилась. Почему же святость по закону ненужная оказывается? Открыть мне надобно это, Кирилл Сергеевич. Открыть же, кроме вас, кто сможет? Помолимся, кротко сказал проповедник и опустился на колени. В тишине негромко звучали слова молитвы. Во дворе надрывно пропел петух, возвещая новую зарю. Поднявшись с колен, все увидели алую ленту зари, порумянившую небо. Кирилл Сергеевич протянул руку к молнии, опустил лампу на блоки, погасил ее. Горница окуталась мягким предрассветным сумраком. Хозяйка недоуменно поглядела на гостя. Зачем? Темно ведь еще. Опять зачем? Укоризненно покачал головой Кирилл Сергеевич. Неужто с лампой светлее, чем с поднимающимся солнцем? Неужто с законом отраднее, чем с благодатью? Очнитесь же наконец. Супруги, будто озаренные молнией, молча посмотрели друг на друга. Катя, первым нашелся Гаврил Федорович. А ведь я понял наше заблуждение. Наша праведность это даже не светильник от керосиновой лампы, а скорее догорающая лучина в блеске восстающего солнца, Иисуса Христа. У потрясенной этими словами Кати сил хватило лишь для того, чтобы опуститься на колени. Жарко молились все трое. Сердца их были полны умиления и глубокого осознания своей вины перед Христом. Слезы раскаяния застилали глаза, радость возрожденной души витала над их головами. Благословенным началом нового обращения в селе оказался дом Кабаевых. Неторопко, но последовательно пошли перемены. Первое время молокане вроде бы и не замечали их, не обнаруживались и противоречия. Но так было до первого крещения по вере. Несколько молокан во главе с Кабаевыми приняли участие в вечере Господней, преподанной им Новиковым. Тогда все и началось. Возмущение против слов Кирилла Сергеевича вспыхнуло в доме Кабаевых. Восстали до ненависти родные Гаврила Федоровича и его супруги. Начались и духовные сражения. Из домов вторгались в собрания. Порядок внешне сохранялся прежний, но это было лишь видимостью. Нетерпимость возрастала и проявляла себя уже в пении гимнов. Дети Кабаевых вдруг стали разучивать новые, стали нетерпимыми в обществе молокан. К тому же признали, что Новиков,
Вот только когда? Вовсе не молоканин, а баптистский проповедник. Совместные собрания прекратили, и в 1912 году первые баптисты открыли свой молитвенный дом, а руководство общины доверили Гаврилу Федоровичу Кабаеву. Изменилась не только внешняя, но и духовная жизнь. Участились покаяния. Собрания стали проходить живо и торжественно. К ним потянулись жители окрестных сел и деревень. Создавались новые группы христиан, родных по крови Иисуса Христа. Спустя год подобные общины распространились по всему Поволжью от Казани до Самары. Тут-то все узнали о существовании Волгокамского союза баптистов. Ожидали приезда в Кабаево благовестника брата Лыщенкова. Он должен был рукоположить Гаврила Федоровича на пресвитерское служение. И, конечно же, для общины это было первое высокоторжественное служение. На праздник съехалось много друзей из ближних и дальних деревень. Двор и улица возле дома были забиты подводами. Екатерина Тимофеевна, ставшая к тому времени матерью 5 детей, встречала дорогих гостей. Несмотря на возникшие противоречия между баптистами и молоканами, что, впрочем, не ухудшило их взаимоотношений, последние также прибыли для участия в торжественном акте рукоположения. Благословенным дождем благодати Господь оросил собрание, и тут впервые люди воочию увидели разницу между суховатым молоканским исповеданием, где царит буква и культ личной праведности, и действием спасительной благодати, насыщенной дыханием Духа Святого и свободой его. Для молоканской молодежи это стало открытием. День рукоположения стал для многих поворотным днем, когда они воочию узрели благословение Господне и могли сказать подобно израильтянам о царе Асе: ибо многие от Израиля перешли к нему, к Асе, когда увидели, что Господь Бог его с ним. Открытием стало это и для прочих внешних посетителей, в основном из православных. И хотя по внешнему образу жизни они не могли найти существенных отличий молокан от баптистов, тем не менее именно с тех пор молокан стали называть сухобаптистами. После собрания рукоположенный Гаврила Федорович пригласил всех к братской трапезе любви. В центре внимания был брат Лыщенков. Его засыпали вопросами. В частности, просили рассказать о поместном Волгокамском союзе. Гость посетовал на враждебное отношение православного духовенства, которое, пользуясь своим влиянием на власти, причиняет много страданий и общинам, и проповедникам. Поименно перечислил братьев, томящихся в узах и ссылках, рассказал и о преследованиях семей верующих. Завершил свой рассказ сообщением о действиях казанского архиепископа, поставившего вопрос перед духовенством о том, что делать с сектантами и особенно с баптистами. На том судилище высказывались всякие соображения. Предлагали отнять детей, а родителей засадить в тюрьмы. Иные требовали ссылки в далекие нелюдимые края. Третьи же пускались в крайности, требуя пожизненной каторги и даже всеобщего уничтожения. Некоторые же усматривали выход в натравливание местного населения на баптистов, с тем, чтобы мир расправился с ними по-своему. Архиепископ выслушал все стороны. Когда поток предложений иссяк, со вздохом заметил: «Святые отцы, слушая вас, не перестаю поражаться вашей жестокости, недальновидности и неосведомленности в церковной истории. Ведь все, что вы сейчас предлагали, уже было в глубине апостольских времен, есть и поныне. Однако же ни один из вас не указал примера достижения желаемого успеха. Более того, никто не назвал имя гонителя и его конца. И разве мало вам свидетельств того, что все эти меры лишь укрепляли дух гонимых, а руки гонителей оставались в несмываемой крови?» Духовенство насторожилось. В глубокой тишине он закончил свое замечание фразой: «Оставьте их, перестаньте гнать, дайте им свободу жизни и исповедания, и вы убедитесь, что часть из них обогатится и потухнет. Другие же передерутся из-за старшинства в общине». Уже расходясь, услышали бормотание молчавшего до сих пор игумена. Так-то оно так, да только не надо забывать, что для гонимых любое противоестественное страдание естественно, в то время как прекращение естественного действия гонителей кажется им неестественным.
Первая мировая, как и всякое народное бедствие, ворвалась неожиданным горем во многие семьи. Мир разорился до обнищания. Жены потеряли мужей, не все выдержали вдовью участь, затосковали, зачахли и сгинули. Целые дома наполнились сиротами. В поисках пропитания они разошлись по всему миру, усугубляя его скорбь. Избы с заколоченными окнами напоминали покойников с медными пятаками на глазах. Целые села пугали прохожих своим безлюдьем. Такая бы участь постигла и семью Кабаевых после того, как главу дома забрали на фронт. Если бы Екатерина Тимофеевна, оставшись 6 детьми на руках, не доверилась всецело Господу. Самому старшему работнику в доме исполнилось к тому времени только 13 лет, и все бремя жизненного устройства легло на ее плечи. Екатерина Тимофеевна твердо верила в то, что если потеряет надежду и веру в Бога, тяжести военного времени ей не снести. В единственные свободные ночные часы раскрывала она Библию и, обливая слезами страницы книги, подолгу молилась Богу. В изнеможении падала на постель, чтобы наутро утешиться милостями Божьими, посылаемыми ей Спасителем в дневные часы. Чудес она не ожидала, но часто изумлялась тому, как Господь в мелочах жизни творил ей благо, и множество мелких ручейков его благословения стекались в дом. Дети росли послушными и трудолюбивыми. Хозяйство, несмотря на окружающую разруху, не приходило в упадок, а крепло, и утешение свое она находила в молитве. Жалким утешителем выглядел единственный из родни, кто изредка навещал ее, деверь, брат мужа. Однажды вечером Екатерина Тимофеевна, доведенная непосильными трудами до стенания, посетовала на свою долю. Деверь слушал жалобы с умилением на лице, потом положил на ее плечи свои мягкие руки. Эх, Катя, Катюша, хоть и твердишь, что нету никаких сил, а огрей тебя вожами поперек спины. Ох, как бы еще побежала. Обида хлынула к самому горлу. Все внутри заклокотало, но сдержалась, не заплакала от такого утешения. С тех пор никогда не открывала сердце деверю. От мужа долгое время не было вестей. Потом пришло письмо, в котором он сообщал, что почти с первых же дней войны попал в плен, оказался в лагере, откуда его забрал к себе хозяин завода. Милостью Божией он до сих пор храним, пользуется даже уважением хозяина. Писал и о том, что встретил в плену братьев. Они молились, и вот он жив. Весточка эта будто влила новые силы в душу Екатерины Тимофеевны. С удвоенной энергией продолжала она борьбу за существование. А тут и муж пришел через 4 года после начала войны. Шел 18-й год. Хозяйство Гавриил Федорович застал в полном порядке. На пороге дома его встретила тихая, радостная улыбка жены. С возгласами радости и восторга его облепили дети. В сердечной и горячей молитве склонилась семья перед Господом. Стали трудиться, не покладая рук, чтобы рассчитаться с долгами и обрести полную независимость от родных. Затем принялись собирать рассеянных войной и временем членов общины. Тут как раз появилась возможность съездить в Москву, чтобы узнать состояние братства. Остановился у брата в Рогожской заставе. Хозяин дома, старец с седой бородою, назвавшийся просто Примаченко, поведал такую историю. Был тут недавно в селе, проповедовал крещение. Община молодая, однако многолюдная. Объявил о крещении в проруби. И вот подходит одна сестра, плачет. Посоветуйте, брат, что делать, говорит она. А у самой голос дрожит, вот-вот сорвется. Мне завтра принимать водное крещение, а мужа боюсь. Он у меня отчаянный гонитель и даже побивает за то, что хожу на собрание. Что тут скажешь, брат? Она же добавила: угрожает, что если пойду завтра на крещение, то вот этой дубиной, как раз палка была у него в руках, размажу тебе голову и сам на себя заявлю. Попусту он говорить не станет. Я с ним не 1 год прожила, знаю. Его боюсь и Бога боюсь. Не знаю, что и делать. Я, конечно, сразу не стал отвечать, думаю, жду, а что подскажет мне Господь? Сестра, говорю наконец, есть ли у тебя сколько-нибудь веры в силу Божью? Веришь ли ты, что он тебя спасет? Верю, брат. Он уже не раз спасал меня. Кабы не вера в Бога, давно бы мне быть на том свете.
Вот погляди, синяк. А тут погляди. Сестра показала мне синяки, аж черные. Вот какая картина. Что ж, готова ли ты победить и радоваться? Готова, отвечает. И слезы высохли. Готова ли ты принять любой мой совет? Готова, брат. Лишнего ты чая не насоветуешь. Скажешь, что надо. Сам пойди испытал за Бога кары и немалые. Тогда иди домой и ничего не говори мужу. Помолись и ложись спать. Горячо молись. Завтра собирайся чуть свет. И снова горячо молись. Буди мужа и говори ему: собирайся. Он спросит: зачем? А ты ему: запряги коня в развальни и вези меня к проруби, креститься буду. Поглядел, как недоверчиво выслушала мой совет сестра, да в душе подумал: вот по дороге домой и осмыслишь. Потом уж рассказывала мне. К вечеру молилась и утром молилась. Поднялась чуть свет, лампу вывернула, стала собираться. Кровать заскрипела, муж проснулся. Куда это ты разряжаешься? Гневливо так спрашивает. Сегодня креститься должна. Да ты запряги развальни. Да тулуп не забудь, после крещения согреться надобно. У самой-то сердце аж сжимается от страху. Муж подскочил на постели, глаза злобою горят. Все ж таки надумала креститься? Ну что ж, вот я тебя и окрещу, отродье. Сам же встал, оделся, во двор вышел. Жена помолилась и за ним. Утром морозец был, а у нее лицо так и пылает. Глянул муж на раскрасневшееся лицо жены, сплюнул и побежал в калитку. Нет его. Сестра в догадках. Куда девался? Вдруг идет, да не один, с соседом. Молча мимо нее в избу шасть. Потопталась маленько на крыльце и сама туда же. На столе самогонка. Муж с соседом закусывает огурцами. Что, не втерпёшь? С той же злобой спросил муж. За шапку да вон. Жутью повеяло от его голоса. Спаси, Господи, дитя твое, прошептала сестра и пошла к саням. Тут и муж из клети вышел. В руках 2 дубинки. Глядеть страшно, одной зашибет. Ну садись, святоша. Сейчас мы тебя окрестим. Сосед хихикает. Поехали. Только раз и оглянулась сестра. Оконце еле светит от прикрученной лампы. Вернусь ли, подумала, а сани уж за околицу вымахнули. Спит село. Муж к реке коня направил. Слава богу, мелькнула мысль, а то еще завезут куда еще. Одна мысль успокоила, другая устрашила. А что если 2 мужика с дубинами в руках надумают разогнать крещаемых? Да и главарей штунды не пожалеют. А более всего меня. Как же? Ослушалась мужа. Тут и речка уж вот она, народу, откуда только и наперла их, удивился сосед. Были свои сельские, но были и чужие, все из дальних деревень. Муж с соседом кинули сани, взяли дубины наперевес и протискались в самый перед. Ты ж смотри, не подведи меня, услышала она голос мужа. Тут наускивал соседа. И сказал им Христос: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари, и кто веровать и креститься будет, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. Эти слова проповедника, звонко разлетевшиеся в морозном воздухе, громом грянули над головами гонителей. Сестра украдкой взглянула на мужа. Тот слушал. Это не я говорю вам, а говорит с вами Христос. Поэтому мы не свое придумали, как в этом нас обвиняют, и не по своему уговору пришли сюда, чтобы делать тут свои дела. Нет, это говорит сам Христос. Это он нас послал сюда, чтобы исполнить его волю. Скажите, кто же может ослушаться его слов и отказаться от его повеления? Поэтому, приступая к крещению, мы исполняем волю Христа, Божью волю. Была проповедь, была молитва, запели гимн «Мы у берега земного». Меж тем, прошедшие испытания и сам проповедник скорехонько переоделись и приготовились к крещению. Наступила минута благоговейной тишины. Вот и жену гонителя погрузили в воду. Сосед буркнул: "Пора бы уж". Вдруг муж возразил ему: "Нет, посмотрим, что дальше будет". Товарищ его возмутился: "Что ж дальше смотреть-то? Дальше уж некуда, всех ведь окрестят. Или ты передумал?" Вопрос остался без ответа. Муж стоял как вкопанный. Принявшие святое водное крещение выходили из ледяной купели, переодевались и готовились к благодарственной молитве. Затем всех позвали на собрание. Не поднимая глаз, шепча слова молитвы, прошла мимо мужа и жена. Сели в сани.
Муж кинул ей тулуп. Сосед не унимался. Ты что, сдрейфил, что ли? Зачем тогда звал меня? Мы ж уговорились. Теребил без толку. Муж ехал молча. Дубина без дела лежала в санях. Уж в селе нехотя пробурчал: посмотрим, что дальше будет. С ума спятил, не успокаивался сосед. Раскис как баба. Да тебе только и воевать-то с бабой. Дурак я, что с тобой связался. Бросил дубину в сторону, спрыгнул с саней, зашагал в сторону. Его товарищ не оглянулся. В ушах у него бились неотвязные слова: и сказал Христос: кто будет веровать и креститься, спасен будет. У дверей собрания встречал тот же проповедник. И снова ясно, с великой силой прозвучали в ушах слова: а кто не будет веровать, осужден будет. Сердце не выдержало, душа вздрогнула, из уст пролилась молитва: Господи, я осудил жену мою и этих людей насмерть и поехал с дубинами, чтобы побить их. Но я сам оказался осужденным. И кем? Тобою, Господи, тобою и словом твоим. Прости меня, грешника, спаси душу мою. Прости меня, Спаситель, прости разбойника за то, что я так истязал жену. Прости меня, злодея. Я не хочу больше быть таким. И упал на колени, и бил себя в грудь, и рыдал бывший гонитель. Рядом же с ним молилась жена. И рыдало собрание, и многие из пришедших, видя раскаяние, каялись сами. Примаченко умолк, как бы заново переживая случившееся. Тут подошли иные братья. Стали расспрашивать Гаврила Федоровича о жизни и служении. Тот охотно отвечал. Между прочим, вспомнил и о благословенных собраниях при брате Кирилле Сергеевиче Новикове, и по ответным репликам понял, что братья его хорошо знали. Много полезных сведений о братстве привез в свои края Гаврил Федорович. Так, например, порадовала весть о переменах, которые произошли в общине после революции. Теперь их стало уже несколько. У Петровских ворот служение нес молодой, но исполненный мудрости и силы Божьей Павел Васильевич Павлов, сын известного пионера христианского движения в России, немало претерпевшего за проповедь Евангелия в царское время баптиста Василия Гурьевича Павлова. В этой же общине состоял и преданный Господу Михаил Данилович Тимошенко, гонимый в свое время царской администрацией. Центральная же община баптистов располагалась у Рогожской заставы под водительством брата Николая Васильевича Одинцова и секретаря Павла Васильевича Иванова-Клышникова. К ним с Кавказа прибыл благословенный и одаренный Господом брат Синицын. Прибыл он на библейские курсы, недавно открывшиеся в Москве. Уже одно это было милостивым проявлением воли Божьей, но провожавшие знали, перед ним открывается великое дело служения Господу. Многих из будущих курсантов Гаврил Федорович знал, в том числе одаренных проповедников Сергея Макарова и Ванифатия Ковалькова. Надеялся, что вскоре они посетят Симбирскую губернию, а может быть и Алатырь. Особенно тревожил его невыясненный вопрос о положении с Прохановым. «Скажите мне», — прощаясь, спросил он, — «что там случилось между ним и братством? Ведь мы читали его проповеди и поныне поем сочиненные им песни и гимны, а теперь вот...» Долго молчали братья, переглядываясь меж собой, как бы спрашивали друг у друга, кто станет ответчиком. Наконец один решился. В Петрограде еще в 1908 году руководил общиной Иван Вениаминович Каргель. В августе 15 числа, пользуясь отсутствием Каргеля, Проханов возбудил в церкви ряд догматических вопросов, и при обсуждении их мнения членов церкви разделились. Начался раскол. Вернувшийся руководитель общины не смог привести церковь к единодушию. Каргель искренне вмещал в свое сердце тех и других, но впоследствии все же удалился от руководства общиной. Между тем Иван Степанович на том не остановился, а, определив единомышленников в городах, в том же году уже в Екатеринославе, собрал их на съезд, на котором было объявлено о создании нового союза – Всероссийского союза евангельских христиан, ВСЕХ. Проханова избрали председателем, секретарем у него стал Дубровский. В Петрограде основными сподвижниками стали Житков, позднее Карев. Официально ВСЕХ власти признали,
разрешили учредить библейские курсы под началом того же Каргеля, стали издавать журнал «Христианин», в котором активно сотрудничали Проханов, Карев, Жидков, Казаков, Дубровский. Существенную помощь оказали братья из-за границы. На их средства выпустили в свет христианскую литературу. Библии разных форматов, простые и нотные гусли и другую духовную литературу. По всей стране, наряду с баптистскими общинами, распространялись общины евангельских христиан. Надо отдать должное, между рядовыми верующими особых противоречий не наблюдалось, чего нельзя было сказать о руководстве. Между ними даже прервалось общение. Всех пунктов, по которым вспыхнули разногласия, не перечислить. Мы уповаем на то, что Господь вновь соединит воедино возрожденных христиан, но укажу на главные положения. Первое. Евангельские христиане, избирая служителей церкви, диаконов, благовестников и пресвитеров, не считают обязательным рукоположение, поэтому все перечисленные служители могут совершать духовные требы, даже не будучи на то рукоположены. Второе. После свершения крещения нет необходимости возлагать руки на каждого крещенного. Считает, что достаточно крестителю помолиться над принятыми в лоно церкви с единым поднятием рук над всеми. Третье. Позволяют совершать бракосочетания между верующими и неверующими. Напоследок скажу, что в ряде евангельских общин этих новшеств не придерживается. А раз так, то нет и почвы для вражды. Сторонись и ты этого, но Бога бойся. С размышлениями вернулся Гаврила Федорович к своим пресвитерским обязанностям. Приняли крещение старшие дети Кабаевых. Один из сыновей организовал хор и стал регентом. Совместное проведение праздников заметно оживил дух христиан, и дух Божий посетил пробуждением многие места. Решили создать общину в Алатыре. Она стала центральной в том крае, где распространялось преимущественно учение молокан. 21 год назвали годом обильных благословений. Общину в Алатыре уже в 28 году, ко всеобщей радости христиан, посетили слушатели библейских курсов братья Ковальков и Макаров. Побывали они и в селе Кабаево. Как с восходом солнца тускнеют все самые ценные и почетные светильники, так и заря христианства в России победоносно проникала во все тайные щели и несла гармонию в мир, небывалую дотоле радость, утоляющую жажду любви измученного русского народа.